Давайте будем слышать Слово Божье сегодня. Библия говорит нам, что филистимляне, враги Божьи, враги израильского народа, они воевали против Израиля. И в конце концов, они собрали ковчег Божий из среди Израиля. Филистимляне, враги Божьи, собрали ковчег из общества народа Израилева. Давайте посмотрим, что такое ковчег. Ковчег, именно в ковчег заключилась вся мощь, вся сила израильского народа. Бог сказал, я буду с вами, я буду жить среди вас. И тогда он дал им ковчег. Ковчег обозначает или олицетворяет присутствие Божье. Вы слышите? Ковчег, который собрали филистимляне, это Божье присутствие. Когда израильтяне шли на войну с ковчегом, они побеждали. Но когда они шли на войну без ковчега, это то же самое, что они шли на войну без Бога. Их побили, они потерпели поражение. Но на этот раз что-то случилось по-другому. Они шли на этот раз тоже с ковчегом Божьим. Вы знаете, что интересно? Вместо чтобы они побеждали, вместо чтобы они победили, как они постоянно побеждали с ковчегом, на этот раз Бог допустил так, что их побили. Хотя с ним ковчег Божий. И не только то, что они потерпели поражение, но еще хуже того, враги Божьи собрали самого ковчега. Сам ковчег Божий, само присутствие Бога было собрано у детей Божьих. Катастрофа. А эти люди, враги Божьи, которые атаковали Дом Божий, народа Божьего, они радовались, они плясали, они торжествовали, они праздновали. Чего они праздновали там? Они праздновали того, что теперь Бог, который укреплял израильтян, его уже нет с ними. Теперь тот Бог уже с нами. Он уже не с ними, а с нами сейчас. Что мы уже полностью их разорили, их победили, и они уже бессильны. Но Псалом говорит, сидящий на троне взглянет на них и будет смеяться. Засмеется. Бог в это время смотрит с неба и смеется, что вам еще что-то неизвестно. Богу посрамлен не будет. Бог не будет посрамлен. Бог не будет постижаем. Амин. Бог поругаем не бывает. Амин. И его народ тоже не бывает поругаем. Но я сегодня хочу вам сказать что-то относительно вас. Я хочу производить такой параллель. Вы уже знаете, что такое ковчег Божий. Это Божье присутствие. Это храм, который несла присутствие Божие. На сегодняшний день, в этом мире, в котором мы живем, то носит присутствие Божие. То есть храм Бога на сегодняшний день. Веруешь каждого человека, который принимает Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, есть храм живого Бога. Он тот же самый, как ковчег в Ветхом Завете. Сейчас Бог исцеляет женщину еще. Есть еще одна женщина, которая имеет женская болезнь. Тоже сейчас с этой стороны Бог исцеляет вас сейчас. А также почка. Тоже Бог исцеляет вас. А также простуда уха. Положите руку на себя, если я вас назвал, Бог исцеляет вас. То есть, присутствие Божие тогда было в ковчеге, сейчас присутствие Божие живет в каждом детем Божьем, кто служит Богу,
to исполнить Духом Святым, то принял Иисуса Христа Господом и Спасителем. То думает, что он подойдет к этому определению. Если вы уже приняли Иисуса, вы ходите в церковь, вы служите Господу, вы общаетесь с Богом, вы есть храм живого Бога. Давайте я вам это докажу. Первое послание Коринфянам. Не закройте первое царство. Мы еще туда вернемся. Не закройте первое царство. 5, мы туда вернемся. Но откроем 1 Коринфянам 3. 1 Коринфянам 3, 16-17 стихи. 3, 16-17. 1 Коринфянам. Разве не знаете, что вы храм Божий? Слушайте меня. Бог говорит кому? Нам, верующим. В Библии Он говорит тебе и мне. И Бог говорит здесь, разве вы не знаете? Может быть, кто-то из вас не знает, хотя вы уже приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, хотя вы ходите в церковь, вы уже спасены. Может быть, вы тоже не знаете сегодня. Если вы не знаете, да будет вам известно. Да будет известно. Что должно быть известно нам? То, что я храм Божий, то, что вы храм Божий. Разве не знаете, что вы храм Божий, и что Дух Божий живет в вас? Дух Божий живет во мне. Во мне. Николай, я всего лишь Андрей. Я всего лишь Наталья. Неужели Дух Божий не нашел лучшее место, где можно жить? Я такой грязный, я такая грязная, я такой негодяй. Если вы приняли Иисуса, Бог живет в вас не потому, что вы такой хороший, но потому что Он такой хороший. Бог решил очистить вас, вести вас и научить вас жить. И не только быть другом вам, не только быть вам знакомым, но быть родным вам. Вы слышите меня? Что быть родным. Ближе не может быть, если Он живет в тебе. Даже твоя жена не может быть ближе. Твой муж не может быть ближе, потому что он живет внутри тебя, никто не живет внутри тебя. Даже твой ребенок жил там, а потом ты выходишь отсюда. Но Иисус живет там постоянно. Разве вы не знаете? Почему Он говорит, разве вы не знаете? Потому что наше хождение жизни, наша жизнь, повседневная жизнь должна быть проведена так. Мы должны жить нашу жизнь таким образом, чтобы была известна, чтобы наша жизнь демонстрировала миру то, что Он живет в нас. Твоя жизнь, ты должен так жить, ты должен так ходить каждый день, чтобы твоя жизнь показала, что Дух Божий живет в тебе. Поэтому Он говорит, разве вы не знаете? Если вы будете знать, вы будете жить так, как следует. Если вы будете знать, что Дух Божий живет в вас, ваша жизнь будет это показывать. Если вы будете знать, что Дух Божий живет в вас, вы будете по-другому выглядеть. Вы будете по-другому думать о себе, самом себе. Вы будете по-другому говорить с людьми. Вы будете иметь другое мнение о себе. Знаете, когда израильтяне, когда они имели ковчег, они хвастались. Они гордились этим. Они говорили о себе хорошим. Они знали, что ковчег Божий — это присутствие Божие. Поэтому они угрожали всех соседей. Они сказали, мы никого не боимся. Мы победим любую армию. Мы побьем любого народа. Мы не боимся. Они знали о себе. Они имели хорошую репутацию о себе. Хорошее мнение о себе. Они гордились тем, что Бог жил с ними. Что ковчег Божий с ними. Они шли на войну с ковчегом Божьим. Они встретились вызовом жизни с ковчегом, присутствием Божьим. Они встретились проблемой житейской ковчегом. Они встретились всякой войной, всякой агрессии с ковчегом Божьим. Ты тоже имеешь это ковчег. Божье присутствие. Всякая проблема, ты не склоняешь голову перед проблемой. Ты не разочаруешься перед проблемой. Ты не огорчаешься перед
жизненной ситуации и обстоятельствам. Ты встречаешь ситуации жизни с присутствием Божьим, потому что Бог с тобой. Разве вы не знаете, что живет в вас Дух Божий? Разве вы не знаете, что вы храм Бога живого? Встречай твои проблемы с этим осознанием, с этим присутствием, с этим ковчегом Божьим. Разве ты не знаешь, зачем ты плачешь? Зачем ты жалуешься? Зачем ты ругаешься? Разве ты не знаешь, что Дух Божий живет в тебе? Разве ты не знаешь, что ты храм живого Бога? Если ты будешь это знать, ты будешь реагировать в жизни нормально. Ты будешь нормально относиться к жизни. Ты будешь жить жизнь достойную. Ты будешь рад, что ты живешь во Христе Иисусе. Ты будешь гордиться этому, что ты храм живого Бога. Израильский народ, они шли повсюду. Они делали, что хотели, только благодаря тому, что они знали, что ковчег Божий с ними. Когда твоя проблема приходит, когда твои неприятности приходят на работу, дома, больше того, кто у вас. Он больше этой проблемы, которые приходят. Он больше этой ситуации, в которой ты оказался. Он намного больше. Он с тобой. Он тебя не бросит на подвал судьбы. Вот, поэтому и говорится, ты это знаешь. Что в тебе, если ты принял Иисуса, живет Иисус Христос, в тебе вся его полнота, в тебе вся его сила, в тебе вся его способность. Чего ты не боишься-то? 16 стих. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит, слушайте меня, если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Я не ответственный за это. Ответственность не беру за это. Бог берет ответственность. Если кто разорит храм Божий, если кто тронет тебя, лучше это не делай. Потому что ты храм Божий. И Библия говорит, Бог сам заявляет, если кто разорит храм Божий, того покарает. О, не дай Бог. Того покарает Бог. Ибо храм Божий свят. А этот храм вы. А этот храм кто? Не ковчег теперь, а вы. Алло, братья и сестры. Бог называет тебя храмом живого Бога. Не унижай себя или до такой степени, чтобы кто-то разорял тебя. Не унижай себя до такой степени, чтобы люди топтали над тобою. Живи как храм живого Бога. Ходи соответственно тому знанию, то, что ты знаешь, что Бог живет в тебе. А если ты живешь правильно, если ты правильно все делаешь, и кто-то подойдет к тебе, чтобы тебе делать зла, смотрите все на меня. Если ты живешь правильно с Богом, ты соблюдаешь его заповедь, ты ходишь в служение, ты читаешь слово, ты молишься, ты живешь как следует. И кто-то пытается разорить или трогать тебя, или тебя делать зла, Бог говорит, кто разорит храм Божий, того, что покарает Бог. Храни себя как храм Божий. Не бойся своего врага. Братья и сестры, слушайте сюда. Ты не имеешь права бояться своего врага. Ты не имеешь права даже бояться никакой проблемы или обстоятельства. Точно так же, как и церковь. Кто-то говорит, пишут жалобу против нашей церкви, кто-то угрожает и так далее. Пускай. Я не буду ответственен за то, что будет с ними. Бог сам покарает, кто разорит Дом Божий. Попробуй ударить альбом на сцену. Мы есть храм живого Бога, и мы это не скрываем, никуда не денемся от этого. Бог назвал нас так.
My jestem ja nie nazwali храмом. Я не достоин быть храмом Jehova Boga. Я недостаточно чист, чтобы Дух Божий жил во мне. Но Он выбрал меня, Он спас меня, Он омыл меня кровью Своей и решил жить во мне. Аллилуйя. Это Его выбор. У тебя есть претензия, иди к Нему. Недоволен, протестуй за Его. Ты думаешь, что я недостаточно хороший? Конечно, нет. Но благодаря Его праведности, благодаря Его пролитой кровью, аллилуйя, это делает меня достойным. Это Он решил меня выбрать. Это Он решил меня использовать. Это Он решил жить во мне. И я теперь, когда Он меня уже выбрал, должен жить соответственно, должен угодить Ему, должен ходить перед Ним. Тогда я знаю, что я храм Божий, я все еще храм Божий, я не отступил от Бога. Только тот, кто отступает от Бога, перестает быть храмом Божьим. Но если кто согрешил, но не покинул Бога, все равно Бог прощает его, он не перестает быть храмом Божьим. Аминь. Но почему тогда здесь 1 Царств, 5 глава, давайте откроем опять. Если Израиль имел ковчег с собой, присутствие Божье несли, как это так? Как это объяснить? Что их победили, их побили и еще собрали вообще сам ковчег. Катастрофа. Если вы прочтете до того места, вы увидите, что Израиль отступил. Израиль отступила от Бога. Аминь. Израиль отошел от Бога. Израиль отступил от Бога. И когда Израиль отступил от Бога, начал жить как прочие народы, Бог отошел тоже от них. Аминь. Когда человек отходит от Бога, Бог тоже не берет ответственность за то, что произойдет с ним потом. Ты сам отошел от Бога. Когда ты сам мучишь. Ты сам нести свой крест. Твое наказание. Поэтому давайте посмотрим это первый стих. 5 глава, 1 Царств. Филистимляне же взяли ковчег Божий и принесли его из Авен-Езера в Азот. И взяли филистимляне ковчег Божий и внесли его в храм Дагона и поставили его подле Дагона. Интересно. Есть две причины, почему Бог иногда допускает, или почему Бог допустил, чтобы ковчег Божий был захвачен врагом. Это очень негативное явление, это очень плохое явление, это очень катастрофическое явление для Израиля. Потому что после этого Израиль был побитым, поражаем и так далее. Есть две причины для этого. Первая причина, то, что я уже сказал, Израиль отступил от Бога. Вы знаете, когда человек отступает от Бога, это еще не значит, что Бог его уже не простит, или он уже не сможет вернуться к Богу. Вы слушаете? Если человек отступит от Бога, и дьявол его ударит по голове хорошо, он может, возможно, очнется. И опять пробудится и захочет вернуться к Богу. Аминь. То есть люди, которые отступают от Бога, это не обозначает, что они уже полностью потеряли. У них еще есть шанс для покаяния. Правда? Но в этой ситуации, почему Бог допустил так, чтобы Израиль, чтобы собрали ковчег Божий? Потому что они загрешили. И Бог допустил эту ситуацию не потому, что они загрешили, а чтобы через эту ситуацию очистить своего народа. Слушайте меня? Бог позволил им захватить ковчег Божий не потому, что Израиль загрешил и чтобы наказать Израиль. Нет. Наказание Божье, Библия говорит нам, оно
Рад веселяет сердце. Даже наказание Божье веселяет сердце. Иов говорит. То есть, это не то, что наказание такое, а Бог просто хочет воспользовать эту ситуацию, чтобы очистить и вернуть Израиля Богу. Когда, может быть, в твоей жизни есть такие ситуации, которые ты не понимаешь. Ты говоришь, я не знаю, почему это проблема у меня. Но я верующий. Я верующая. Но я уже хожу в церковь. Почему Бог это допустил? Собрали у меня квартиру, допустим. Или что угодно, можно сказать. Или машина сбила меня, допустим. Слава Богу, что я не умер. Как это я попал в такую аварию? Хотя я верующий. Как это так? Вот, слушайте. Возможно, есть такая вещь, на которую Бог хочет, чтобы ты обратил внимание. Он тебе говорит, старайся донести. Но до тебя, как это самое, не доходит. Ты чем-то другим занимаешься, только не тем, что Бог хочет, чтобы ты занимался. Ты упорно идешь своим путем, а то, что Бог говорит тебе, не доходит. Иногда, чтобы тебя поправить и тебя принести обратно, Бог допускает так, чтобы враги Божьи, твои враги, у тебя есть враги, ты не знаешь? Есть. Все есть врагов. Дьявол хотя бы есть один гарантированный враг. Да, абсолютно, он есть. Я тебе любое время. Поэтому Бог иногда опускает тебе так, чтобы то, что ты искал, чтобы ты нашел. Вот, чтобы враг Божий могло что-то, тебе какой-то урок поднести. И когда ты, и через этого Бог тебе обратит обратно на его путь, который он хочет. Кто из вас, после того, как вы уже стали верующими, что-то случилось с вами, и вы думали, почему я, как это Бог это позволит? Кому это было? Я уже стал верующим, почему Бог это позволит, чтобы это было? Слушайте, очень часто вы не понимаете это, но никогда не задавайте этот вопрос Божий, никогда. Слушайте меня, не спроси у Бога, зачем я, почему я и так далее. Лучше по-другому спросить. Лучше сказать Богу, Господь, какой урок ты хочешь меня научить с этого? Господь, что ты хочешь, чтобы я видел в этой ситуации? Что ты хочешь меня научить этим? Слушайте меня. Лучше спросить так, не почему я, так, чтобы потом жаловаться на Бога, чтобы потом роптать. А, Господь, что я не вижу? То, что я обязательно, чтобы я не видел. Чтобы я видел. Не иди спросить у людей, что, может быть, я что-то неправильно делаю, скажи мне, что я неправильно делаю. Нет, он не знает. Иди к Богу и скажи ему, что ты хочешь, чтобы я видел в этой ситуации? Какой урок ты хочешь, чтобы я выучил в этой ситуации? Господь, открой мне мои глаза, чтобы я сам видел. А если Бог хочет через кого-то от тебя сказать, Бог пошлет того к тебе и скажет, без того, что ты сам идешь и спросишь людей, что может быть, что я не делаю, я неправильно делаю, может быть, что со мной не то. Нет, все так. Когда дойдет до тебя то, что Бог хочет донести до тебя, тогда ты поймешь сам. И тогда все уладится. Аминь. Давайте посмотрим первое послание Петра. Первое послание Петра. 1 глава, 6-7 стихи. 1 Петра, 1 глава, 6-7 стихи. Об этом радуйтесь. Видите, что Бог говорит нам делать? Об этом радуйтесь, поскорбевши теперь немного, если нужно от различных искушений. Поскорбевши немного, если даже нужно. Значит, это нужно. Скажи, нужно. Когда наступает временные скорби. Скажи, это нужно. Вот, написано, об этом радуйтесь, поскорбевши теперь немного, если нужно, от различных искушений. Значит, эти скорби, эти испытания, которые приходят на твой путь, это потому что Бог видит, что это нужно тебе. Почему нужно?
Сейчас мы докажем вам. 7 стих, посмотрите, 7 стих. Дабы испытанная, чтобы испытанная вера ваша. Испытанная вера ваша. Испытанная вера ваша. Испытанная. Видите, есть некоторые веры не испытанные. Вообще еще не испытанные. Такие веры не испытанные, как только что маленькое какое-то давление, ломается, сломается, разрушается. Не испытанная вера. А какая вы думаете, что лучше, испытанная или не испытанная? Есть машины, которые просто прямо с завода, в это самое, на трассе. Невозможно. Надо испытывать их сначала, а потом продавать их в ветеринарные магазины. Амин. Испытанный продукт всегда лучше, чем неиспытанный. Кто знает? Хорошо. Допустим, кто-то хочет купить «Жигули». Вы вообще-то знаете, что машины, до того, как их продавать в салоне, что обязательно их испытывают. Кто знает это? Вы вообще-то это знаете, да? Вот. Кто теперь хотел бы купить машину, которую вот только что собрали? Вообще никто вообще еще не садился на ней. Вообще никто вообще еще за рулем не держался. Никогда. Ты только что собрали сейчас, компактовали и на тебе деньги. Я соберу. Ты разберешься так, что дай Бог, чтобы ты выжил. Кто хочет на такой машине? Никто. Вот, поэтому здесь написано, что есть некоторые эти испытания, которые полезны для вас. Нужно, написано, нужно. Если нужно, от различных искушений. Потом 7 стих. Дабы испытанная вера ваша, испытанная вера, вот это уже другое качество. Испытанная машина, уже что можно уже на ней ездить. Это уже другое качество машины. Это уже может на трассе вот гонять. Чтобы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытаемого золота, похвале и чести, к славе явления Иисуса Христа. Что это обозначает? 7 стих. Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего золота. Слушайте сюда. Золото. Есть такое просто свежее такое золото, которое не проходит через огнем. Так? Золото, которое еще не прошло через огонь. Если вы возьмете такое золото вот сюда. И другое золото, которое огнем очищенное. Если продавать их, эти два золота, какой драгоценнее, какой лучше? Огнем очищенное или вообще золото, вообще такое? Огнем очищенное. Потому что написано, вот золото, которое не прошло через огнем, не прошло через испытание, через испытание, оно гибнущее. Аминь. Она погибается, она уничтожается, она гибнущая. Вот. Библия уподобливает нашу веру золото, которое должна, как и золото, пройти через огонь. Чтобы была очищена. Вы видите, только то золото, которое проходит через огонь, сияет. Как не сияет, это блестит. Больше всего блестит именно то золото, которое прошло через огонь. Твоя вера будет блестеть тогда, когда ты видишь, когда ты пройдешь через определенные испытания, которые как огнем будут очищать тебя. Поэтому некоторые из этих испытаний все, они только для того, чтобы очищать вас, и чтобы вывести вас на другое качество, на совершенно новое качество. Понимаете вы? Это одна причина. Первая причина, почему иногда Бог позволяет врагам тронуть нас или понести нас какой-то неприятность, какие-то испытания, какие-то проблемы. И если человек не понимает, человек, который не думает глубоко, он думает, Господи, зачем это, и начинает жаловаться. При этом
не выучивает тот урок, который Бог хотел ему донести. А человек, который понимает, что если нужно, только если нужно, Бог допускает это искушение. Он радуется. Он радуется. Поэтому написано в 6 стихе, что об этом радуйтесь. Но зачем, почему-то не радоваться, когда я ощущаюсь? Чего не радоваться-то? Поэтому церковь, вы говорите, гонение, что будет? Ерунда все это. Радуйся. Ощущение происходит, благодари Бога. Совершенно новые уровни видеть. Золото после ощущения уже блестит. Уже другое уровень, уже другое качество. Аминь. Вот первая причина, почему Бог допускает эти, чтобы захватили чтобы враги испытали или искушали верующие. Вторая причина, я вам скажу, вторая причина, это для того, слушайте внимательно, очень важно тут. Если у тебя есть проблемы какие-то, да, возможно, не из-за первой причины. Хотя после всякого испытания твоя вера всегда испытается и укрепляется. Но вторая причина, которая есть, которая немаловажная, это потому, допустим, в Израиле Бог позволил врагам филистимлянам захватить ковчег Божий, не только чтобы наказать или ущить израильского народа, а также, чтобы явить свою славу и свою силу, свою мощь этим филистимлянам. Филистимлянам. Вы видите, почему это так? 5 главу, 1 Псалм, который мы читали. Когда они уже захватили ковчег Божий и радуются, они думают, что вот это же верующие. Вы говорите, что у вас Бог, где ваш Бог? Где ваш Бог? Видите, какая беда у вас? Видите? Когда они уже начали так говорить народу Израилевым. Хотя народ Божий согрешил, но в это время народ Божий все остается народом Божьим. Хотя ты загрешил, может быть, ты что делал неправильно, но если ты не покидаешь Бога, ты все и равно есть дитё Божье. Бог все равно продолжает тебя любить, Бог все равно тебя продолжает защищать, Бог все равно тебя продолжает подкреплять. Аминь. И когда они уже издеваются над народом Божьим, что вот вы верующие называются, вот какая беда у вас, какая катастрофа, вот что с вами творится, вот что с вами происходит. Ну, почему где же твой Бог? Почему твой Бог не защищал тебя и так далее? Вот, когда они это все говорят, захватили этот ковчег Божий, принесли в их дом, в их город. И все начали болеть в этом городе. Все начали получить нарывы какие-то, опухоли в теле. Они завезли в дом их Бога. Думаю, что здесь уже никто не тронет. Здесь уже будет бессильный ковчег Божий. Будет бессильный ковчег Божий. Бессильный? Никто не может делать Бога бессильным. Если он молчит какое-то время, то он знает, что он делает. Он знает, что он делает. Дом дракона, их Бога. Знаете, пришли на следующий день, утром, их Бог упал лицом на землю, и все рука полетела куда-то, нога в другую сторону полетела. Короче, осталось только торсо, или как это. Туловище, да. Все. Покончили. Поставили его в порядок. Опять на следующий день еще хуже разнова была. А в это время ковчег Божий здоровый такой сидит. Никто не трогает. Повезли в другое место. То же самое Бог поразил. Почему? Потому что не трогай храм Божий. Написано, кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Если даже ты ошибся, как верующий, и Бог допустил, чтобы какое-то наказание пришло к тебе, или чтобы какое-то обстоятельство неприятное пришло к тебе, дорогие, не улыбайтесь и не способствуйте, чтобы делать верующему зло. Не пробуйте.
потому что Бог все еще за ним. И Бог свое слово все еще скажет. Если ты позволишь себе, чтобы быть инструментом или средством, через которого верующий страдает, ты заплатишь цену за это. Весь народ филистимлянам, откройте это 1 Царств 5. Весь народ пострадал из-за невежества их руководителей. За то, что они, не только их Бог пострадал, не только Дагон пострадал, но и весь народ. И увидели это, 7 стих, но 6 стих. И отяготела рука Господня над азотянами, и Он поражал их, и наказал их мучительными наростами, и в Азоте, и в окрестностях его. И увидели это азотяне, и сказали: да не останется ковчег Бога Израилева у нас, ибо тяжка рука его, и для нас, и для Дагона Бога нашего. Видите как? Весь народ мучился от этого. Нарывы появились у них в теле. Почему? Потому что они смели, дерзали, но прикоснуться к ковчегу Божьим. Что сегодня есть ковчег Божий? Кто сейчас носит присутствие Божие? Я и ты. Мое тело есть ковчег Божий сейчас. Ты есть ковчег Божий сейчас. Пускай никто не трогает тебя. Я хочу советовать вас всем, кто здесь. Не трогай ковчег Божий. Ты можешь ударить его первое время, и Бог ничего не говорит. Второй раз Бог ничего не говорит. Но, потому что они собрали ковчега Божьего, но они не могли сохранить его. Ты можешь ударить первый раз, но не пробуй это делать второй раз, потому что он не будет защищать себя. Ковчег сидит спокойно, но есть Бог, который разорит, который покорит и покарает всякого, кто разорает храм его. Смотри на себя и скажи: я храм Его Бога. И я благодарю Тебя, Господь, что Ты наблюдаешь за мною, чтобы никто не разорил меня. И того Ты покараешь, кто разоряет меня. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты живешь во мне. И что Ты больше, чем все проблемы в миру. Ты больше, чем всех обстоятельств в миру. Ты больше, чем все обстоятельства, которые обрушиваются на меня. Я благодарю Тебя, Иисус, что Ты покараешь эти проблемы, эти обстоятельства за меня. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Больше тот, кто за вас, и с вами, и в вас. Иисус в вас. Вспомните всегда, постоянно эту историю. Что даже если Бог что-то допустит, случится со мной, Бог свое слово скажет. Давайте посмотрим еще одно местописание. Исход 10, 1-2. Исход 10, 1-2. Исход 10, 1-2. Это история то, что было с фараоном. Вы помните, как фараон в Египте издевался над народом Божьим, да? Он не хотел отпускать их. Но давайте посмотрим, что здесь случилось. 10 глава, 1-2 стихи, так? И сказал Господь Моисею: войди к фараону, ибо я отягчил сердце его и сердце рабов его, чтобы явить между ними сие знамения мои. И чтобы ты рассказывал сыну твоему и сыну сына твоего о том, что я сделал в Египте, и о знамениях моих, которые я показал в нем, и чтобы вы знали, что я Господь. Что здесь мы видим? Оказывается, что все время, слушайте сюда, все время, пока фараон отказывается отпускать народа Божьего, да? Оказывается, что это Господь Бог сам ожесточил сердце Израиля, этого фараона, чтобы не пускал его же народа. Это Бог ожесточил его сердце.
Почему? Вроде бы народ Божий мучится от этого. Вроде бы израильтяне страдают от этого. Бог это знает. Бог знает все, что фараон делает против его народа. Но Бог это допускает, потому что он знает, что время придет, когда он покажет его силу, всю его мощь на фараона. Когда он побьет фараона так, а его народ в это время будет радоваться. Кто последний смеется, тот лучше смеется. Не тот, кто первый. Тот, кто первый смеется, потом, может быть, будет плакать. А кто последний смеется, вы видите, лучше все смеются. Что бы у вас не было в жизни, в жизненной ситуации, вы будете радоваться. Братья, только я боюсь за вас, чтобы никто из вас не оказался на месте фараона. Кто такой фараон? Человек, который ожесточает свое сердце против народа Божьего, против храма Божьего, против ковчега Божьего. Что это значит? Что я имею в виду? Ты, как человек, который это знаешь и слышишь сегодня, чтобы тебя не делал верующий человек. Если действительно он верующий, и в нем живет Иисус Христос, никогда не позволяй себе быть наглым к нему. Отдай его Богу. Может быть, он тебе должен деньги. Не устраивай ему проблемы. Не будь наглым, не будь фараоном. Не дави на него. Потому что даже если он неправильно делает, Бог ему это все равно будет наказать. Бог будет его указать на это. А ты, который идешь как филистимляне, и прикасаешься к ковчегу Божьему, что-то произойдет с тобой, если ты не будешь осторожен. Бог разорит тебя, покорит тебя. Не дай Бог. Если это человек верующий, лучше убегать в другую сторону. Даже если он держит твое имущество, он держит твое хозяйство, он держит что-то твое, скажи ему, я даю тебе Богу. Бог разберется с ним, но ты не пробуй разбираться с ним, чтобы Бог не покорит тебя самого. Вы слушаете меня? И потому что написано, каждый человек, любой, неважно, он верующий или не верующий, не написано. Написано, что кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Любой, кто бы он ни был, кто разорит, Бог его покарает. Так что благослови только народа Божьего. Библия говорит, что благословляющий вас я благословлю. Но проклинающий вас я прокляну. Бог сам проклянет его. Так что, братья, будьте только инструментами благословения для других людей. Аминь. Не прокляни никого, просто благослови людей. А Бог знает, что Он вас тоже благословляет. Но если вы будете, особенно на Божьего народа, поднимать руку, это широковато, опасность. Аминь. Но я думаю, что здесь нет такого человека. В основном это миряне совершают такую ошибку. Но если ты знаешь, даже в миру, кто совершает такую ошибку, предупреди его. Потому что он пожнет, рано или поздно. Аминь. Давайте еще раз посмотрим эту историю. Давайте будем читать эту 1 Царь, 5 глава. Идите сюда, кто читал раньше. С самого начала до конца. Потому что Иисус говорит, Бог сам говорит, Зехария 2:8. Зехария 2:8. Он говорит, что дети Божьи, верующие, они зерница ока его. Зерница ока его. Мы есть зеница ока Бога. Мы есть его зеница, он смотрит на нас. Он говорит, что никто не тронет, не может тронуть зеница ока его. Видите, Бог, его глаза, а зеница вот оно здесь. Что ты пытаешься Богу пальцем току в глаза. Ты не дойдешь туда. Вот мы есть зеница ока его. И он смотрит за нами. Давайте будем читать эту ситуацию. Кто вы такой? Израильтяне и ковчег Божий или вы филистимляне? Посмотрите, что происходит с филистимлянами и что произойдет со всеми вашими проблемами. Алло? Вы есть Божий храм, Божий народ, все ваши филистимлянами. Вы посмотрите то, что с ними произойдет. Все ваши враги, которые трогают ковчег Божий, вот что будет с ними. Филистимляне же взяли ковчег Божий и принесли его из Авен-Эзера в Азот.
И взяли филистимляне ковчег Божий, и внесли его в храм Дагона, и поставили его подле Дагона. И стали азотяне рано на другой день, и вот, Дагон лежит лицем своим к земле, пред ковчегом Господним. И взяли они Дагона, и опять поставили его на свое место. И стали они поутру на следующий день, и вот, Дагон лежит ниц на земле пред ковчегом Господним. Голова Дагонова и обе руки его лежали отсеченные, каждая особа, на пороге. Осталось только туловище Дагона. Посему жрецы Дагоновы и все приходящие в капище Дагонова в Азот не ступают на порог Дагонов до сего дня. И отяготела рука Господня над азотянами, и он поражал их, и наказал их мучительными наростами в Азоте и в окрестностях его. И увидели это азотяне, и сказали: да не останется ковчег Бога Израилева у нас, ибо тяжка рука его и для нас, и для Дагона Бога нашего. И послали, и собрали к себе всех владетелей филистимских, и сказали: что нам делать с ковчегом Бога Израиля? И сказали: пусть ковчег Бога Израиля перейдет в Гев. И отправили ковчег Бога Израиля в Гев. После того, как отправили его, была рука Господа на городе, ужас весьма великий, и поразил Господь жителей города от малого до большого, и показались на них наросты. И отослали они ковчег Божий в Аскалон. И когда пришел ковчег Божий в Аскалон, возопили аскалотяне, говоря: принесли к нам ковчег Бога Израиля, чтобы умертвить нас и народ наш. И послали и собрали всех владетелей филистимских, и сказали: отошлите ковчег Бога Израиля, пусть он возвратится в свое место, чтобы не умертвил он нас и народа нашего. Ибо смертельный ужас был во всем городе, весьма отяготела рука Божия на них. И те, которые не умерли, поражены были наростами, так что вопль города восходил до небес. Вы слышали все? Всякий, кто причастный к вашей этой проблеме, или к тому, чтобы вам было плохо, Бог сам покарает такого. И они, и их родственники будут платить за то, что они пробовали что-то вам делать. Вы привилегированные люди, братья. Вы счастливее, что вы во Христе Иисусе. Потому что над вами за вас смотрит сам Бог. Всякий, кто будет причастный. Лучше, если ты слышишь, что о каком-то верующем что-то говорит, лучше убежать оттуда, чтобы вообще даже не слышать то, что они скажут против верующего. Лучше убежать оттуда, чтобы не быть причастным. Потому что когда их наказание начинает приходить, никто из них не верит. Они сами уже будут просить, упрашивать: пожалуйста, лиши, пожалуйста, уходите, дайте, вот вам обратно в ковчег, дайте, возьмите ваш ковчег. Кто теперь ковчег Божий? Мы. Кто храм Божий? Мы. Но отнеси к себе соответственно. Ты важный перед Богом. О, ты важный, ты дорогоценный для Бога. И Он не позволяет, чтобы кто-то издевался над своим. Ты есть его, свой Бог. Он не позволит, чтобы кто-то издевался над тобой. Даже если ты что-то где-то неправильно делал, ты, даже если он тебя наказывает, радуйся, благодари Господа за это все. Слышите меня? Потому что этим Он очищает вас. Испытанием, искушением Он только очищает вас. Только очищение. Он очищает вас этим. И это все, мало времени. Это, на малое время. Кратковременно только. Две причины, почему Бог позволяет филистимлянам трогать ковчег Божий. Чтобы очищать его народ. Почему Он допускает искушения и испытания, чтобы очищать нас. Чтобы мы стали ценные, гибнущие золото. Чтобы наше золото не было гибнущее, а ценное золото. Чтобы наша вера не была просто такая вера поверхностная, но чтобы была испытанная вера. Слышите меня? Качественная вера. Испытанная вера. А если это идет от человека, Бог покорит такого человека за нас.
Потому что он наблюдает и смотрит за своим народом. Я проповедую сегодня вам на теме больше тот, кто в вас, того, кто в мире. Тот, кто в тебе, из-за тебе больше, чем любой проблема, который ты можешь помышлять. Давайте встанем, будем благодарить Господа. Благодари Господа, что ты его народ, что он тебя избрал быть его ковчегом, что ты его ковчег. Благодари его, что Господь тебя избрал, он защищает тебя, что он награждает тебя. Открой свои уста своими словами на русском языке. Благодари его, что Господь, я благодарю тебя, Господь. Я благодарю тебя, Господь, что я твой народ, что я твой избранник. Я благодарю тебя, я славлю тебя, Господь, что ты меня нашел, что ты меня искупил, что ты кровью Иисуса, кровью твоей оградил меня. Я славлю тебя, Господь. Благодарю тебя, Господь. Благодари его. Благодари его. Благодари его, братья. Благодари его. Благодари его. Что он смотрит за тобою, чтобы никто не разорил тебя. Говорит, Господь, я благодарю тебя. Слава тебе, Господь, за то, что ты очищаешь меня, Господь. За то, что ты укрепляешь меня, Господь. Я благодарю тебя. Иисус, я люблю тебя. Я люблю тебя. Ты так дорог мне. О, я благодарю тебя, Господь. Я благодарю тебя, Господь. Что я дорог тебя, что я твой народ. Я благодарю тебя, Господь. О, что ты избиваешь, но всяких врагов за меня. Я благодарю тебя, Господь. Я благодарю тебя, Иисус. Слава тебе, Господь, что ты смотришь надо мною, что ты охраняешь меня, Господь, что ты управляешь мою жизнь, что ты охраняешь меня, Господь, чтобы никакая сила тьмы не прикоснулась ко мне. Слава тебе, Господь. Господь, во имя Иисуса, я благодарю тебя за слово, которое мы слышали от тебя сегодня. Я молюсь, чтобы всякие догоны в жизни твоего народа пало лицом вниз во имя Иисуса. Чтобы всякое притеснителя удалились от них во имя Иисуса Христа. Господь, ты сказал, ты сам покараешь, кто разоряет твою церковь, твой храм, твоих людей. Я молюсь, чтобы ты покорил, чтобы твоя кара появилась на всех врагов своего народа, Господь.